Дорогие друзья, всем привет! Сегодня интересный урок. Это будет звук паровоза или свист, я не знаю, как правильно его назвать. Звучит он так. Как его делать? Смотрите, вдыхаем в себя воздух. Просто пока. Потом опускаем нижнюю губу под нижние зубы. И немножко напрягаем верхнюю губу. И пытаемся тянуть в себя воздух. И далее мы задействуем нижнюю губу. И у нас собирается внутри нее весь воздух, и этот воздух тянем в себя, и получается свист. Ну или вьюга какая-то. Это уже на ваше усмотрение, как вы это назовете. Еще раз. Опускаем нижнюю губу под зубы и тянем в себя воздух. И помогаем немножко верхней губой. Как используем в бите? С вами был Джолиен, и это была вьюга, ветер, либо паровоз на ваше усмотрение. Переходите на следующие уроки. Это Лига битбокса.